Всем привет, дорогие друзья, с вами Скрип, и сегодня я покажу, как можно построить настоящий костер в Майнкрафте. Давайте начинаем. Ну хорошо, нам понадобится блок земли, этот самый, любой блок помогательный, поршень, факел, стойка для брони и блок красного камня. Давайте начинаем. Хорошо, мы должны выкопать свою такую ямку. Должен построить несколько блоков травы. 2, 3, 4, 5. Ну хорошо. Теперь мы поставим сюда, например, вот прям кинем сюда стойку для брони. Ой, блин. Короче. Сюда, например. Сюда. Сюда, например. Например, вот так. Вот, например, вот так. Вот что-то такое должно у вас получиться для нашего костера. Ой, блин, почему я сломал? Ой, я дебил. Ну хорошо. Вот что-то такое у нас должно получиться. Теперь мы ставим сюда блок. Блок. Ну, это можно и без него, но все-таки, чтобы построить костер, да, надо именно так. Также строим сюда еще блок. Сюда уже прям, смотрите, сюда ставим. Так, вступаем один блок и ставим сюда блок красного камня. И вот. Теперь можно блок. Так, надо еще один раз. Так. Сюда теперь мы ставим. Так, и еще один раз. Так, теперь мы должны прям сюда. Хорошо, и сюда. Отличненько. Так, теперь ломаем наш поршень. Так, хорошо. О, я экипировал поршень. Офигеть, офигеть. Ну хорошо, ничего страшного здесь нету. Хорошо, мы это все помогательные блоки ломаем. Так, ломаем. Теперь ставим блок травы. Блин, забавно. Ну хорошо, теперь мы должны взять наш факел и перейти. Так, мы должны еще перейти на настройки. И касание, вот самое главное, это касание будет, потому что, так, касание, так, разделить элементы управления, вот сюда мы должны провести такой крестик. Мы на этот блок, прям вот на этот блок ставим наш факел. И та-да-та-да-та-да-та-да-та-да, вот что-то такое костер. Вот это офигенно, мне очень нравится это, и причем, знаете, очень даже красиво, даются какие-то сильные эффекты. Причем это может быть даже украшение. И он реально освещает. Давайте я вам это докажу. Хорошо. Ой, блин. Так, а теперь мы должны сюда изменить. Ой, блин. Так, мы должны сюда время. Давайте я пропишу команду все-таки. Так, time set. Night. Вот, night будет немного круче. Так, night. И все. Теперь все изменяется. И видите, это реально освещение. Ну, давайте еще возьмем ступеньки. Вот ступеньки. Так. В строительство. Вот наши ступеньки. Ну, ладно, любые ступеньки вы можете, например, я возьму лишь пурпурные, потому что, они более забавно смотрятся. И... Хотя нет, короче, любые ступеньки вы можете это все взять. О, блин. Короче, сейчас сломаю это все. И сюда поставлю блок травы. Хорошо. Сюда, например. Сюда. Ну ладно, короче. Ну хорошо, вы можете украсить. У меня не особо получается, но это настоящий костер в Майнкрафте. Очень офигенно, очень круто. Вы можете это посмотреть. Ну ладно, ставьте лайк, если вам понравилось это видео. Пишите комментарии. Там, не знаю, советуйте меня, что другие люди, чтобы подписывались. Ну ладно, всем спасибо за просмотр и всем пока.